В Украине начнут выпускать суперсовременные комбайны. Какими они будут, сегодня показали на Херсонском машиностроительном. Там презентовали комбайн Тукана, собранный вместе с инженерами немецкой фирмы Клаас. Пока полностью из немецких запчастей. Вскоре предприятие переоснастят, и оно будет производить часть необходимых комплектующих. Инвестиционное сотрудничество с фирмой Клаас реализуется в рамках национального проекта «Зерно Украины». Его цель – дать толчок развитию машиностроения и обновления Навіть технічний парк наших аграріїв це дуже яскравий фактор довіри і сигнал для всього інвестиційного співтовариства, для всіх виробників у світі, що в Україні потрібно, необхідно працювати. Наша э, мотивація така: комбайн, який іскадавлюється э, в Херсоні, то не має 100% таке качество, як комбайн, який іскадавлюється э, в кермані. Це для нас принцип. До конца нынешнего года Херсонский завод соберет сотню таких машин стоимость каждой два миллиона гривен. Украинские фермеры могут купить их в рассрочку.